Когда с дедушкой поехал в лес за грибами. Дед, а ты куда? В лес за грибами, внуч. А можно с тобой, пожалуйста? Айда, прыгай в люльку. Дед, а чё мы как тихо едем? Может, побыстрее? Ну хорошо, держись тогда. Струй провода, ток по рукам, теле... Вот и прибыли, внучек. Потерял.